проклятие века – это спешка. И человек, стирая пот, по жизни метится, как пешка, попав в затравленный цейтнот. Поспешно пьют, поспешно любят, и опускается душа. Поспешно бьют, поспешно губят, а после каяться спешат. Но ты, хотя бы однажды в мире, когда он спит или кипит, остановись, как лошадь в мыле, почуя пропасть у копыт. Остановись на полдороги, доверься небу, как судье. Подумай, если не о Боге, хотя бы просто о себе. По шелест листьев обветшалых, под паровозный хриплый крик, пойми, забегавшийся жалок, остановившийся велик. Пыль суеты сует сметая, ты вспомни вечность наконец, и нерешительность святая вольется в ноги, как свинец. Есть в нерешительности сила, когда по ложному пути вперед на ложное светило ты не решаешься идти. Топча, как листья, чьи-то лица, остановись, ты слеп, как ви. И самый шанс остановиться безумством спешки не убей. Когда шагавший цели бойко, как по ступеням, по телам, остановись, забывший Бога, ты по себе шагаешь сам. Когда тебя толкает злоба к забвению собственной души, к бесчестью выстрела и слова, не поспеши, не соверши. Остановись, идя вслепую, о населении земли замри, летя из кольта пуля и бомба в воздухе. Замри! О человек, чье имя свято, поднял глаза с молитвой ввысь среди распада и разврата. Остановись, остановись.